Всем привет! Сегодня у меня в гостях Audi A5 F5 Rest с вот такой вот болячкой. Запотевание фары довольно-таки сильное. Видим воду внутри. Снимаем, выясняем причину, чиним. Ну что, машина готова. По данному экземпляру, значит, были сделаны работы. Диагностика вот этой фары проведена. Опрессовка фары. Выявлены все недочеты. Большая проблема была в вентиляции фары. То есть она не дышала. Сейчас все клапана прочищены, даже поменены некоторые. Все остальное на месте, все работает. Добавлен силикагель внутрь фары. И покатаемся, посмотрим.